26 жовтня 2014 року відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради України. Предвиборча кампанія дуже коротка і часто перелік кандидатів заводить виборця в глухий кут. За кого голосувати? Це головне питання. Хто ці люди? Кого вони представляють? Сьогодні ми познайомимо вас із кандидатом у народні депутати України Петром Миколаєвичем Дяченко і сподіваємось, що після цього вибір мешканців Охтирського, Лебединського, Тростянецького і Великописарівського районів буде визначений. Его можно выделить с толпы, потому что это человек, который держится всегда с достоинством. Это человек, который ну, к себе как бы привлекает внимание людей. Это человек, который, ну как бы вам сказать, и доброта, и в то же время принципиальность этого человека. И, конечно, увидев его первый раз, естественно, заметит любой человек, но тем более женщина. Род Дяченко исходит из села Бешкинь Лебединского района. В этом селе, согласно историческим данным, родились мой прапрадед, прадед, дед и отец. Они там выросли, там и покоится их пра. Я родился в городе Гуково Ростовской области. Там же закончил школу, затем поступил в техникум железнодорожный, После окончания техникума отслужил в армии, служил в авиационных частях и возвратился по специальности в железнодорожную дистанцию сигнализации связи. Оттуда Артемовская милиция пригласила меня на службу в органы внутренних дел. С 1974 года по 2012 я отдал служение своему народу в органах внутренних дел. Прошел я свой жизненный путь от рядового до генерала. Работая в должности начальника УВД Сумской области, главную задачу, которую я поставил перед собой, перед личным составом, сделать милицию для народа и во имя народа. И основные усилия были сконцентрированы именно в этом направлении. В этот период времени мы создали офицерский клуб Сумщины. Этот клуб Объединял прежде всего работников милиции, которые пришли не просто работать в милицию, а служить своему народу. Слово офицера, оно всегда было законом. Не надо было их никуда не писать, не скреплять печатью, а сказал и сделал. Эти принципы являются основополагающими. Он всегда работает очень долго и не просто работает. Он действительно, вот у него нет минутки даже такой, чтобы он сел там что-то посмотрел и так далее, и так далее. У него нет минутки, он постоянно, постоянно в работе. И вот темп его работы можно позавидовать только, с каким темпом он работает. Петр Николаевич прежде всего очень внимательно выслушивает людей. С таким чувством вот он относится к людям, как он каждому хочет помочь, каждого хочет как бы защитить. В первую очередь человек должен любить людей. В полном смысле этого слова. Вопрос реальности, а вот скажите, Дяченко любит людей или нет? Я знаю, что вот, вот в основе всей моей жизненной позиции, которая была, это люди. Люди, для которых я, как член вот этого общества, будучи руководителем, должен создать вот условия нормальной жизни. Є в місті суми воєнізований заклад, де вже понад 100 років виховують справжніх офіцерів захисників вітчизни. Це сумський кадетський корпус. Петро Миколаєвич Дяченко зізнається, що тут він відпочиває душею, дивлячись, як хлопчаки-підлітки перетворюються на справжніх офіцерів. Умови в яких навчаються хлопці, професіоналізм, керівництва і колективу, дух справжнього офіцерства, славна історія, все це створює особливий неповторний характер закладу. В цих стінах за всі роки існування виховали вже цілу армію. Понад 30 тисяч випускників гідно несли і несуть варту на захисті нашої країни. Ребята, которые обучаются в этих стінах, они чувствуют дух. Дух защитника, будущего защитника свого отечества. Основним принципом виховання подростаючого покоління, настоящих защитників являється душу Богу, жизнь отечеству, серце женщине, а честь нікому. Петро Миколайович і його колеги-офіцери не забувають опікуватися долею сімей працівників МВС. Які потребували допомоги. Одна із таких сімей родина Тетяни і Олександра Дудкіних із Тростянця, які взяли у сім'ю трьох прийомних дітей. Петро Миколайович у цій родині завжди бажаний гість. До того ж, він дуже любить спілкуватися з дітьми, і малеча теж тягнеться до нього. Петро Петри Ніколайовича, я Дякую, вам Дякую. Дякую. Хлопці-родини, дивлячись на батьків і на таку шановну людину, як Петро Миколайович Дяченко, теж мріють вступити до кадетського корпусу та стати офіцерами. Вовче покине. Виношу подяку за перемогу в школьній Спартакіаді. Да, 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 да. О, раз. Два. Ні, це просто маленький тавнік. Ну понятно, что тут можно ударить. Молодцом, молодцом. Так держать. И я, о, так чувствуется она как у настоящего мужика. Я тебе желаю вот те цели и задачи, которые ты поставил, достичь. Надо хорошо учиться физически заниматься, потому что там в детском корпусе повышенное физическое воспитание. Поэтому. Нашему поколению не смогут простить, что мы допустили войну на своей земле. Я считаю, что олигархи, продажные политики и радикалы довели страну до этого состояния. Навести порядок в стране смогут только профессионалы, преимущественно военные. Поэтому я принял предложение партии «Сильная Украина» идти на выборы в Верховную Раду. Пусть это звучит несколько банально, но если не я, то кто? Этот мотив побуждает наших ребят записываться в ряды армии и ехать защищать нашу Украину. И я иду на тот фронт, который мне знаком много лет. Приложу свой военный опыт в деле установления мира в нашей стране, чтобы не гибли люди, чтобы радовались дети. Иду бороться за то, чтобы не было воровства в государственных масштабах. И не мать с тысячу гривен пенсии покупала сыну бронежилет, чтобы защитить его от смерти на передовой а оборонное ведомство, которое должно это делать. Чтобы армия стала армией, а не бедой для семей, у которых забирают отцов и мужей, невзирая на возраст, состояние здоровья и наличие детей. Иду в депутаты, чтобы навести порядок в наиболее коррумпированной сегодня системе правоохранительных органов. Я иду в Верховную Раду, чтобы защитить интересы села, а это вся наша родная сумщина. Бюджетное обеспечение школ и больниц на селе должно быть достаточным, а не рассчитанным на душу постоянно сокращающееся население или количество учеников. Им не хватает сегодня средств на оплату отопления, а цены на газ все время повышаются, часто и на зарплату средств не хватает. На селе должен быть ответственный хозяин который официально платит людям заработную плату, делает отчисления в местный бюджет, поддерживает местную инфраструктуру. Что мы видим сегодня? Разбитые дороги, когда-то купленные и уже вывезенные на продажу разобранные предприятия. Люди населения имеют работы, живут на копейки и только небольшое количество местных хозяйств держится на плаву. Но их хотят задушить налогами в угоду большим корпорациям. Голос интересы Сумского села сегодня никому отстоять там, где принимаются законы. Именно поэтому я иду в политику. Знаю генерала Дяченка Петра Миколайовича як порядну і чесну людину, громадянина України, офіцера, для якого слово честь стоїть на першому місці. Ця людина ніколи не зрадить. Все своє життя, Петр Миколайович віддав служінню вітчизні. Петра Ніколайовича я знаю коли він був шестим управлінням командував. Точнее, руководів. А потом начальником УВД всіє області. Чоловік порядочний, знающий своє діло, і главное, щоб при ньому була, приступність снижалася, ні в коем случае не росла. Так що я считаю, що не ошибетеся, если ви за нього проголосуєте. Я Кохтерченка. Звертаюсь до своїх рідних земляків. Мені і вам. Не байдуже, хто буде захищати інтереси, права і законність Верховній Раді. Дяченко Петро Миколаєвич людина з високою громадською позицією, професіонал, організатор, лідер. Здатні гідно захищати і вирішувати правові інтереси нашого краю. Високе звання генерала заслужив своїм талантом лідера, якого поважають люди, і яких він сердечно почитає і захищає. Знаю Петра Ніколаєвича Діяченка, бо 15 років, можу сказати, що чоловік настолько відкритий, настолько добродушний, чоловік, який знає своє дело, де б він не працював. Его отношение к работе вызывает просто восхищение. Когда работал или прошел путь, правильно сказать, от лейтенанта до генерала, то этим можно только восхищаться и понимать, что таких бы больше людей в Украине и, наверное, был бы порядок. Наверное, голосуя за этого человека, мы поймем одно, что такие люди в парламенте просто необходимы по нашей сегодняшней жизни. Своим избирателям. Я обещаю служить верой и правдой, по совести, как делал это много лет. Мажоритарщик Дяченко будет в полной мере защищать интересы сумчан и нашего края на законодательном уровне. Прежде всего добиваться достаточного объема финансового обеспечения на нужды наших школ и больниц, на ремонт дорог и решение прочих насущных проблем наших районов. Мажоритарщик Дяченко будет продолжать жить в Лебединском районе, и каждый избиратель сможет ко мне обратиться. Я не олигарх, не чиновник, не бизнесмен. Этих интересов у меня нет. Депутатской работе и людям, которые меня выбрали, буду отдан в полной мере. Я понимаю, что после многих выборов и массы невыполненных обещаний поверить любому политику очень трудно. Но я не политик, я генерал. Я привык держать слово и не давать пустых обещаний. Поэтому поверьте, мажоритарщик Дяченко будет работать на вас и на государство. Призываю всех, придите 26 октября на избирательные участки и сделайте свой выбор. Выбирайте достойных. Ми познайомили вас із кандидатом у народні депутати України у 162-му виборчому окрузі Петром Миколаєвичем Дяченком. Тільки від вас, шановні виборці, залежить, якою буде наступна Верховна Рада, чи зможуть нові депутати вивести країну з глибокої кризи. 26 жовтня прийдіть на виборчі дільниці, проголосуйте зважено, обирайте достойних.